Так, ну вот, давным-давно ничего не снимал про него. Уже, короче, просто работаю им. Ничего не снимаю. Все, он никак не сломается. Вот такой он уже зачуханный весь. Вот там уже он грязь, солидол внутри. Здесь уже резинка вот тут поотваливалась. Ну, все так же работает. Вот плавный ход у него есть. Короче, 4 года он уже у меня пашет. Каждый день, кроме выходных. Вот эта резинка, это уже потому, что аккумулятор от вибрации уже там отваливается иногда на ходу. Поэтому я вот этой резинкой вот такой сюда натягиваю. Также все вот. Мощность переключается, все работает. Сейчас, короче, давно хотел, но уже, наверное, целый год хотел и никак все не разберу его, ну, не почищу, не помою, там, смазку не поменяю, не посмотрю, что внутри. И вот все-таки решился. Сейчас буду его в порядок приводить и смотреть, что там внутри, какой износ за 4 года. Профессиональная работа, так скажем. Сейчас разберу и сниму видео потом, что там внутри. В грязном состоянии, а потом что там внутри после помытого состояния. Так, вот раскидал. Такой он грязнючий. И тут обнаружил вот проводок оторванный. Он здесь припаянный был. Я его припаяю обратно. Скорее всего, из-за этого у меня тогда такая фигня появилась, что когда его поставишь после работы, и он минут 5 постоит, у него индикатор зелененький здесь потухнет, и после этого он не включается. До тех пор, пока не оценишь батарею, не заново не, ну, оценил, присоединил батарею, он раз все работает. Работаешь, все нормально. Поставил, постоял минут 5. Индикатор через 5 минут потух. И все, и опять надо батарею оценить, присоединить, чтобы он работал. Ну, я так и уже давно работаю. Наверное, это вот причина вот этого проводка. Потом, короче, вот эти вот болтики, вот эти 4 микроболтика, которые скручивают вот этот колокол вот с этим корпусом, вот здесь вот. Короче, повыкручивались. Я их в прошлые разы там затягивал, все там они были затянуты, но это уже больше года я, наверное, не лез в него, не лазил в нем. Походу там резьбе кирдык пришел, они там повыкручивались, но смотрю, там в одном еще что-то есть, в другом уже нету. И, ну, они были открученные, короче, все 4, наполовину открученные. Но фигня в том, что, я так понял, вот это вот здесь вот так стоит. И вот это тоже вот здесь все так стоит. И оно, короче, в этом корпусе стоит и не расходится. И как бы оно было уже раскручено, видно, что давно. И при этом без проблем работало. Так, редуктор в порядке. Вот эта шестерня. Все в порядке. И вот этот молоток или молот, как он там. Вот самое что интересное, я думал, тут что-то будет, там разбито, слизано, там зализано, ни хрена. Вон, абсолютно все в порядке, никаких забоев, набоев, заусенцев. Короче, все целое. Вон там он в алюминиевом корпусе, втулка стальная стоит. Многие говорят, что во многих нету этих втулок, там чистый алюминий, а здесь он стальная втулка. Ну, в принципе, сейчас все мою, смазываю, собираю обратно, провод припаиваю и все. И будет дальше работать. А вообще, я, конечно, уже присматриваю другой гайковерт, потому что этот все-таки на серьезных машинах много болтов, всяких гаек в ходовой не может открутить. И, еще особенно шкивы коленвалов часто бывает. И вот я там присматриваю, там в районе, чтобы 2000 ньютон, не меньше был, даже лучше, ну от 2000 выше. Естественно, какого-нибудь китайца, потому что платить за такие
за именитые бренды там по 60-70 тысяч я не собираюсь. Поэтому какого-то китайца там в районе 20 тысяч приобрету. Я их сейчас усиленно рассматриваю в ютубе, на сайтах на всех, смотрю, что к чему, узнаю. Что-то сейчас выберу, на днях закажу. Этот будет как обычно работать, а тот будет уже крутить то, с чем не может справиться этот. Ну все, сейчас моем, намытые запчасти смотрим и собираем. Так, ну все. Все помыл, отмыл. Все, короче, почистил. Проводок припаял. Все помыл, отмыл. Так, вот эта шестерня вообще в идеальном состоянии. Подшипник не стал разбирать. Он смазанный, пускай будет в той смазке. Так, редуктор. Все в порядке, все вымыл. Все, сейчас, короче, смазываю и собираю все аккуратно. Так, я так и предполагал, вот он тут в свои пазы становится, вот этот вот двигатель. А вот эта штука, колок, становится тоже в свои места. Сейчас установлю. Вот так вот. Все это становится. Этот уже ни туда, ни сюда не двигается с этим, с пластмассой этой. Этот прикручивается этими торцевыми к корпусу. Все это собирается, и получается, что вот эти вот болтики, 4 штучки вот эти, которые вот здесь вот связывали вот эту часть, вот эти пластик с этим колоколом, они большой роли как бы не играют. Ну, я их прикручу, если они там прикрутятся, но они были откручены, буквально там наполовину так торчали, и при этом вот оно не рассоединяется. Это двигатель, зубчатый вал двигателя в редуктор сюда заходит и вращает редуктор, ну, короче, внутри колокола. Там как бы эти болты роли не играют. Вот поэтому они, наверное, давно открутились, и при этом я никакой проблемы в работе не замечал. Все, продолжаем собирать. Так, ну все. Профилактика закончена. Болтики туда подлиннее нашел, там еще осталось. Там отверстие, ну, почти на всю длину, там резьба еще есть, но это, короче, не важно. Все запихал. Сейчас вот так вот закрываем, закручиваем и проверяем. Ну все, профилактика окончена. Помыты, почищены, смазаны, проверены. Все четко работает. Готов до 5 лет работать следующих. А я ему еще куплю помощника помощней, чтобы ему вдвоем веселее было. Ну, короче, вот так вот. Зубр уже 4 года отпахал. Еще неизвестно, сколько отпашет.